Моя 8-летняя дочка сегодня выучила стихотворение минут за 10. Вот как. Стихотворение «Люблю грозу в начале мая» за 5 минут с помощью ассоциаций. Люблю грозу в начале мая. Когда весенний, это у нас деревце, и показываем, что это прилагательное. Первый гром громыхает. Да? Здесь нам показать, как бы резвяся, вот он тут бегает, резвится. И играя, в качестве игры мы выбрали шахматы. Играем. Грохочет. Это у нас погремушка такая. Грохочет в небе голубом. Гремят. Здесь у нас появилось слово, неизвестное моей дочке. Раскаты. Пришлось объяснять через раскатанное тесто. Ведь скакалочка иногда это очень полезно и помогает лучше запомнить какая-нибудь особенно смешная иллюстрация. Ну, вот здесь у нас раскаты такой роль выступили. Это я рисую символ молодости, бантик. Раскат этот у нас очень молодой. Вот дождик. Брызнул. В сторону брызнул. Пыль летит. Повисли перлы. Это перлы у нас дождевые. И солнце нити золотит. Надо, чтобы было видно, что оно именно золотит. С горы, гора у нас бежит ручей проворный. Тут тоже слово редкое, подпишем его, проворный. В лесу, это лес у нас, елочки такие. И молкнет птичий гам. И гам лесной, и шум нагорный. Все вторит. Можно опять же ребенку подписать необычное слово вторит. Весело громам. Грома тоже что-то там говорят, а все вторит этим громам. А еще эффективнее это, конечно же, создать карточку в приложении, например, MasterX. И здесь будет и картинка, которую детям так нравится разгадывать, особенно если они участвовали в ее создании. И некоторые слова будут закрыты, это добавляет элемент игры. Сама карточка повторяется несколько раз, что позволяет ребенку без вашего участия проговорить ее и лучше запомнить. И, наконец, перейдя вот сюда в Edit, вы можете планировать себе свое личное расписание. Ну, допустим, вам это стихотворение сдавать нужно через неделю, то есть вы начинаете сегодня, а сдаете in one week. Да? Конечная дата будет через неделю. Таким образом вы оптимальным образом пройдете полный курс повторов.